Продовжилися заходи, присвячені 70-й річниці початку оборони Севастополя і 67-й річниці визволення України від німецько фашистських загарбників меморіальною годиною. Вже вдруге, за сьогоднішній день біля меморіалу захисникам Севастополя 1941-1942 років зібралися представники влади міста, управління освіти та науки і ветеранських організацій вшанувати пам'ять загиблих під час Великої вітчизняної війни. 1225 днів і ночей наша страна. боролась с этим недругом, освобождала нашу землю для того, чтобы мы сегодня собрались здесь и могли спокойно жить и творить. Мне хочется поблагодарить вас, дорогие ветераны, за ваш подвиг, который вы совершили во время этой войны. Мне хочется поблагодарить вас за те послевоенные годы когда вы из руин, из пепла восстановили нашу державу. Мы сегодня недаром присутствуем на этой земле, в этом месте, потому что сегодня э, в городе Севастополе, только единственном в городе со всего Советского Союза, сохранился пост номер один, и он никогда не прекращал своего функционирования. Это символично. Это говорит о том, что в городе Севастополе вы, уважаемые ветераны, и вы, молодые ребята, смогли сохранить передачу той энергии души, той закалки патриотической, которая свойственна севастопольцам со времен его основания. В заходе взяли участие севастопольские школяри. До них с напутним словом звернулись ветераны. Ровно 70 лет немецко-фашистские захватчики ворвались в Крым 29 октября. В Севастополе было объявлено осадное положение, а нашему училищу было приказано отправиться на передовые позиции по обороне главной базы Черноморского флота. С 30 октября по 4 ноября курсантский батальон держал оборону под Перекопом. Пять дней, пять ночей мы самоотверженно сражались. Хотя были мы 17-18-летние курсанты, молодые и неопытные. Но задачу мы выполнили. Враг не прошел до подхода Приморской армии. После этого училище сражалось еще на Микензе враг и на Кавказе. За мужество и доблесть училище награждено орденом Красного Знамени. Слава вашим героям! Меморіал захисникам Севастополя не просто історична пам'ятка. 38 років тому сюди до вічного вогню вперше піднялися севастопольські школярі для несення вахти пам'яті. Сьогодні найперша четвірка постовців, які у 1973 році розпочала цю патріотичну справу, знову піднялася до вічного вогню і стала поряд з юними вартовими. 9 мая 1973 года. В День Побіди. Сюди. К мемориалу защитникам Севастополя заступила первая смена юных постовцев. Право заступления и нести почетную вахту памяти защитникам Севастополя было предоставлено учащимся 44-й школы, которые по итогам всесоюзной военно-спортивной игры Орленок заняли первое место. Еще раз повторяю, все союзные, то есть все города, герои-участники, заняли вторые и третьи. Наш город-герой и наша школа 44 заняла первое место. И вот этим ребятам, Сереже Волкову, Саше Соколана, Соколану, Марии Кученко, сейчас Антошкиной и Марине Колосковой было предоставлено первое смена заступлений на вахту памяти. 73-й год. Военно-спортивная игра «Орленок». Мы 44-я школа, в то время восьмиклассники, девятиклассники, десятиклассники выиграли городские соревнования. И по результатам вот этих городских соревнований нам выпала честь первыми открывать пост номер один. Это было 9 мая 1973 -го года, уже прошлого века. И после этого я окончательно утвердился в мысли поступать в военное училище, ну, продолжать династию отца, деда. Второй раз мы еще стояли в 1974 году тоже на майские праздники. Таким образом, посчастливилось два раза отстоять по 10 суток на этом месте. На захід заветали также и постовцы 70-х, 80-х и 90-х годов. Они с удовольствием вспоминали те годы, когда им, совсем юным, было надано честь гордо нести вахту памяти. Волнение чувствуем, волнение. и наверное это ну, встреча с юностью, с молодостью. А потом, вы знаете, нас так воспитывали с чувством гордости, с чувством патриотизма. И вот это мы пронесли, наверное, через всю жизнь, поэтому и пришли. Вот, понимаете, это очень волнительно, тем более вот для меня, например, для нашей семьи. Это особенно волнительно, потому что вот мы будем сейчас отмечать 70-летие начала обороны города, а мой дед под этой же фамилией привел сюда народное ополчение с Кубани. И взят был в плен потом, на 35-й батарее он был комиссаром 25-й Чапаевской дивизии. И понимаете, вот это преемственность поколений, которую хочется передать. У меня сын, офицер вооруженных сил, у меня внук есть. И вот, наверное, я поэтому здесь. Чтобы это дело не умерло, и чтобы наши дети знали, как мы жили, какая у нас была история. Да, это действительно возвращение в юность. Очень волнительно, очень трогательно. И хотелось бы, чтобы наши дети, внуки, помнили, чьи они дети, чьи они внуки, и чтобы гордость и патриотизм происли тоже через всю жизнь. Мы стояли 30-38 лет назад. Да, 38 лет назад. Это были первые. Наши как нас отбирали, отбирали вы знаете, действительно, это был отбор, настоящий отбор. Отбирали лучших. Со школы было пять человек. Это дети прекрасно должны были учиться, общественной работой заниматься. Ну, короче говоря, лучших. Мемориальная година завершилась покладанням квітів, та хвилиною мовчання.